Здравствуйте! Сегодня мы поедем на этой электричке от Балтийского вокзала Гатчины до Варшавской. Открываем часть. Вот так она выглядит. Это электричка. Она совершенно новенькая. Туалет хорош. Да, очень известно. Ну, новые сиденья здесь такие есть. Стеклышки новые. Поменяли. Полочки наверху есть. Дверцы такие. Желтые штучки. Да. Винтики новенькие, видно все. Платформа очень хорошая снаружи. Пол очень чистый. Туалет есть. Хотя он не очень хороший. Хотя еще неизвестно. Ну, наверное, будет не очень хороший. Скорее всего. Ну что ж, пойдем к туалету. Я засниму. Мы входить не будем в него. Вот. Так. Глянем только, если он открыт. О, открыт. Вот такой туалетик. Да, не надо закрывать. Вот раковинка такая, унитазик. Жалко наесть. Следующая остановка Гатчина-Товарная, Балтийская. Осторожно, двери закрываются. Вот. Сейчас мы уедем. Вот. Видите, поехали. Вот. Такой хороший поселочек. Так, что еще здесь интересненького? А, резиночку положили. Воды нет в туалете. То, что крана не было. Откуда бы вода взялась? Один минус. Ну вот жалко, форточки только открывает. А так все хорошо. Туалет очень странно, обычно грязный, курят, запах, а здесь запах какашек только. А так все хорошо. О, мусор наваляли. О, какие неясные.
Так, ручки сделали очень удобно на сиденьях. Это вредный сон согревает. И жара в электричке ужасная. Вот так. Да. Вот так. Вот так. И это ушло снимать. О, вот сейчас тайна снимается. Баба. Дальше-товарная, Балтийская. Следующая остановка дальше-пассажирская, Варшавская. Вот это наша будет, Варшавская. Я знаю. Да. А помнишь, подвинулись к железной дороге дураки какие-то? Помню. Мы еще не проезжали, да? Да, по-моему, после. Ты вот так наклоняешь и видно, не видишь. Тебе же, наверное, интересно будет, да? Да. Это еще не... Следующая остановка дальше-пассажирская, Варшавская. Осторожно, двери закрываются. Уважаемые пассажиры, малая Рославская железная дорога приглашает школьников 5, 6, 7 классов в кружок «Юный железнодорожник». Ребята узнают, как работает железная дорога и получат знания в освоении железнодорожных профессий. Занятия проходят 1 раз в неделю. Обучение и железнодорожная форма бесплатная. Ждем вас по адресу. Город Санкт-Петербург, улица Тамбовская, дом 63. Дополнительная информация по телефону в Санкт-Петербурге 457 51 49.
Варшавский вокзал. Чик. Ну вот, с Балтийской мы приехали, а мы находились на Балтийской. Удобный переход из вагона в вагон, ручки. Все, пока.